Солодка доля, і сьогодні я буду вашим гідом на території жінки. Хочу познайомити вас з чарівною і цікавою особистістю: Людмила Ображник, Людмила Броу-стиліст, майстер з макіяжу і татуажу. Поговоримо трохи про дівоча, а також Людмила дасть кілька порад, які обов'язково вам стануть у нагоді. Вітаю, Людмила! Розкажи трішки про себе і чому вибрала саме цю справу. Своим любимым делом я занимаюсь уже седьмой год. Почему выбрала именно эту профессию? Наверное, потому что с детства была творческим ребенком. Я переходила абсолютно на все кружки, которые были на тот момент во дворце пионеров. В каких-то задерживалась, в каких-то нет, но перепробовала я много чего. Несмотря на то, что у меня высшее экономическое образование, Казалось бы, совсем не творческая <laughs>. работа мне предстояла. Но спустя какое-то время, после окончания института, я все-таки вернулась в более творческой профессии. Это было спонтанно, неожиданно. А чему выбор самопав на эту профессию? Я на самом деле занималась ей как подработкой поначалу. Я работала в совершенно другой организации по своему высшему образованию. И у меня появилась там подруга, которую я периодически подкрашивала на работе. Вначале мы наводили марафет. И мне это стало постепенно нравиться все больше и больше. Поначалу это была как подработка выходного дня, я красила невест. Потом, когда клиентов стало появляться все больше и больше, я поняла, что нужно определить делать выбор и сделала выбор в сторону своей творческой профессии. Когда я начала профессионально заниматься визажем, я поняла, что бровей мне не хватает. Начала осваивать это потихоньку сама. Первым моим преподавателем по бровям была моя подруга, которая на тот момент уже 15 лет занималась профессионально парикмахерским искусством. Она мне показала, как размешивать эти миксы красочек, и я пробовала сама. И брови делала постоянно, и клиентов у меня было очень много. Просто что такое широкое направление, популярность и тренд брови приобрели не так давно, в течение последних двух лет. И к тому же появились новые услуги по бровям и появляются новые. С приводу трендов. Ты следуешь за трендами? Застосовываешь их у своем профессионального жизни? Да, конечно, обязательно. Это неотъемлемое условие работы любого мастера, который стремится развиваться. Хотя я не всегда согласна с трендами, которые есть на данный момент. И в частности с бровями тоже. Но я за ними слежу, как-то адаптирую их под свой вкус, под своих клиентов. Это обязательно необходимо. Сейчас э, тренд это натуральная, широкая практически естественная, нетронутая бровь. Если ее стричь, такого эффекта достичь, достичь просто невозможно. Сейчас просят брови, как у Кары Делеви. Это модель, у нее шикарные саболиные брови, темные, с ее белыми волосами. И вот многие хотят выглядеть как она и просят такой тренд. А взагалі, это реально сделать брови, как у Кары Делевинь, когда они в тебе... Таба... Не как у Кары Делевинь. Нет, это нереально, потому что есть ограничения вот, природные. Как бровь растет, так она и есть. Еще что в этом случае вы делаете? Максимально стараемся отрастить брови, прокрасить недостающие места краской и научить клиента сделать макияж бровей и бровки, так как отдельная часть на лице они требуют макияжа обязательно, каждодневного. Какой тренд тебе больше нравится и ты сейчас начистишь его застосовываешь в своей практике? Сейчас наиболее тренд, который я использую, это брови. Брови стали настолько популярными, что не работать с ними попросту невозможно. Мы отращиваем брови клиентам всеми возможными и невозможными способами, ламинируем, достраиваем недостающие волоски техникой ручного татуажа, микроблейдинга. Поэтому, наверное, в сфере бровей тренд это брови, я его использую. Если говорить о макияже, то макияж претерпевает изменения в последнее время в сторону к натуральности это мне очень нравится это мне импонирует поэтому я использую это в своей работе. Мои макияжи стали более натуральными. Последний выпускной, который был в школе в этом году, показал абсолютно, что натуральность это тренд. Все девчонки просили натуральные, естественные, нежные макияжи. И мы это делали. Что мне еще нравится среди трендов, это яркие губы. И скуловая коррекция больше всего из моделирования лица. Тут я с тобой абсолютно погоджуюсь. Скажи, на что ты в первую очередь возвращаешь у кого куда до тебя приходят девчата? Я постоянно смотрю на брови Брови формируют лицо, его выражение, характер женщины Невозможно сейчас на них не смотреть В связи с такой широкой популярностью Ну, потом смотрю на губы и на чистоту кожи Вот для меня это важно И своим клиентам я порой подсказываю Даю номера телефонов хороших косметологов Потому что какие бы красивые ни были брови Или подкрашенные губы Все это должно ложиться на красивое полотно На чистую кожу Як ти себе надихаєш, мотивуєш, де черпаєш натхнення? Що навіть відновлює мою духовність, мою внутрішні сили це природа, Відпочинок со своєю сім'єю на природі, без телефонів, без інтернету. А что касается вдохновения для работы, мне его дают клиенты, мне его дает мой коллектив, потому что они меня сами заряжают. Клиенты спрашивают о чем-то, о чем, допустим, я не разбираюсь, так нужно собраться, разобраться, найти что-то новое. Мои девочки, которые со мной работают, постоянно держат меня в тонусе. И снова такие мысли, в без сапог. Ты погоджуешься с этим высловом? И вообще, как ты считаешь, чи повинен мастер отвечать за внешнюю свою профессию? Такое бывает, к сожалению, иногда встречается, хотя я полагаю, что это неправильно. В своих курсах у меня есть теоретический вводный блок, на котором я рассказываю, как должен выглядеть мастер. Мастер с визажа, по моему мнению, не должен выглядеть как разукрашка и на себе демонстрировать все свои умения. Но это должно быть сдержанно, лаконично, и макияж должен всегда присутствовать на лице. У меня касательно внешности, так как я прежде всего работаю с внешностью, есть ряд ритуалов, которые я выполняю практически каждый день. Первонаперво я встаю и протираю лицо кубиками льда, которые я готовлю из отвара мяты, ромашки или чай, крепко настойные отвары. Завариваю, потом формирую кубики и замораживаю это. И причем эту процедуру я совмещаю с горячей водой. То есть такой себе тонус для лица. Горячий, горячая вода, холодные кубики, вот так вот меняют. Мне кажется, что с помощью этого лицо мое выглядит гораздо лучше, и поэтому помогает мне проснуться с утра. Почему вы решила навчаться инши? Я когда проходила свои первые курсы, задавала этот вопрос своему преподавателю. Я говорила, ну как тебе не жалко, ты же это все сама накапливала, делиться. Она говорит, что когда ты накапливаешь, доходишь до какой-то крайней точки, что тоже невозможно не делиться, хочется кого-то учить, хочется передавать наработанные знания. И у меня стало появляться много клиентов. Мой труд, это прежде всего физический труд, как ни крути, это большая нагрузка, это работа на ногах целый день, глаза устают, поэтому охватить к сожалению всех клиентов я не в состоянии, и мне нужны были помощницы, которых я стала со временем обучать и брать с собой вместе работать с клиентами. Мы все работу, а ейки захоплю. сегодня, крім роботи, чим ти займаєшся ще в повсякденному житті? Да, у мене є увлечення. Я люблю готувати, я люблю вишивати. І буквально на днях я закінчила вишивати вишиванку своєму мужу. Мені подобається відпочивати на природі, мені подобається поїздки, путешествия. Я обожаю путешествувати. Взагалі, ти соціальна людина? Постійно буваєш в соціальних мережах, активно постиш свої фотографії. Наскільки для тебе це важливо? Да, это для меня очень важно. Я бы не сказала, что я социально зависимая, но я социально активная однозначно. Мне нравится выкладывать какую-то часть своей личной жизни. Для меня это нравится, мне это интересно, и там есть мои клиенты. Я это использую также как рекламную площадку. Это очень удобно. Ти можеш себе назвати бізнесвумен. У тебе є е, улюблена справа, яка е, приносить тобі задоволення, матеріальне, моральне. В тебе вже є помічниці, які з тобою працюють. Ну тобто, в тебе є своя маленька бізнес-справа, так? Да, але щоб я називала себе бізнес леді мені ще потрібно рости. У мене є ряд задумок і планів по цьому поводу. И построение э, вот такого творческого дела уже как бизнеса требует определенных знаний и навыков. М -м -м. В ближайшее время я планирую посещать мастер-классы, тренинги, которые бы помогли мне с моим экономическим образованием, мне, творческому человеку, воплотить все задумки, чтобы я могла уже назвать себя бизнес-вумен. Я уважаю, что есть секреты успеха. Если так, то поделись своими. Да, у меня есть свои секреты успеха. Прежде всего, я очень люблю свою профессию и своих клиентов, с которыми работаю. Это, наверное, один из самых главных успехов. Но ну, и также такие пункты, как дисциплинированность, ответственность перед самой собой, такие задатки менеджера, которые привило мне мое высшее образование. Все это помогает мне. Это, наверное, есть мои секреты. То бывает моменты, когда тебе ничего не хочется работать, ты не хочешь и идти далее, и вообще ты демотивирован. Конечно, как у любого человека у меня бывают такие моменты. Когда и что просто... ты робишь в эти моменты? И что ты все таки надыхаешь, и дали мотивуешь и ты идешь и робишь то, что ты робишь. Я беру несколькодневный перерыв, просто можно так сказать, что закрываюсь от общественности, восстанавливаю силы. Вот у меня такой склад характера, что я восстанавливаю силы наедине сама с собой. А потом мне просто становится скучно, <рес> і мені не хватает моєї роботи, клиентов, суеты. Я починаю попросту за затім скучати, ви в нової встановлене опять к своїм ділам. Як доглядаєш за собою, крім кубиків льда, яки якими зранку ти протираєш обличчя? Які ще є в тебе б'юті лайфхаки, які ти постійно застосовуєш в своєму житті? Для меня э, успех это чистая здоровая кожа, посещение регулярное косметолога. Это хороший демакияж вечером обязательно, потому что, к сожалению, я отмечаю на своих клиентках и регулярно невымытый хорошо с вечера макияж. Он остается, портит кожу, это не очень хорошо. И что касается макияжа, да, у меня есть такие beauty лайфхаки, которыми я пользуюсь. Это скуловая коррекция обязательно, потому что лицо без скуловой коррекции выглядит нерельефно. И делаю я для повседневной жизни только скуловую коррекцию, не а-ля Ким Кардашьян. Также брови. Они всегда у меня подкрашены, подкрашены краской и подведены карандашом. Сделан легкий макияж бровей и губы. Я люблю яркие губы во всех вариациях цветов. И вот эти три составляющие на моем лице, скула, бровь и губы, позволяют мне выглядеть выразительно и натурально. Что входит в макияж бриф? Это подрисовывание бровей карандашиком или тенями, недостающих участков, исправление формы, фиксация их гелем или воском. И для праздничного такого варианта под бровь можно положить блик. Этого будет достаточно. С правду графику, ты взагали Людина организована в своем Питании? Да, я очень организована Потому что я на данном Этапе организовываю уже не только Свою работу, но и девочек, которые Со мной работают в студии, без графиков Никак, я составляю Графики вперед и клиентов Каких-то услуг, таких Как татуаж, это услуга, которая заранее Планируется с клиентами Обучение, формирую группы на обучение Заранее, поэтому я живу по графику я выражаешь, что важно для людины заниматься улюбленной справой. Да, потому что человек вкладывает туда свою душу, частичку себя. Моя свекровь сказала мне такую фразу, которую я очень запомнила. Говорит, знаешь, что такой счастливый человек? Это человек, который с удовольствием идет на работу и с удовольствием возвращается домой. То есть в этих двух сферах дома, работа должна быть ну, вот, счастье и там, и там. Погоджусь с тобой абсолютно. У меня будет последнее вопрос для тебя. Что ты порадила сучасной девчине? быть естественной и не забывать про свою изюминку. У каждой из нас есть своя изюминка. Да, нужно придерживаться трендов, но все-таки оставаться собой.